Рок мотиви мотивують і тонізують. Рок це життя, свобода, правда. Правдиво і вільно. Сьогодні знайомимося із гуртом, який дарує надію і любов. Натоліч Полтаво. Зустрічай. Амінь, якщо ти, мій справедливий господин одна, я покоряюсь твоїй волі. А собі я вуха. Костянтин Рафальський вокал. Данило Рафальський бас гітара. Денис Рейс ударні. Сергій Дудко гітара. Четверо хлопців, які вірять у новорічні дива. А місце свого духовного розвантаження знайшли у музиці. Перший концерт поп рок гурту із Дніпра на толіч відбувся під бій курантів рівно о 12-й годині ночі 2014 -го року. Тоді і народився колектив. Назва дісталася від фронтмена Костянтина Анатолійовича Рафальського, який до всього ж вів відеоблог під ніком Натоліч. Оголені нерви і відтінки почуттів у рок версії, чуттєвий вокал, потужність енергетичного посилу і навіть філософія. Виступ Натоліча дає усе. Ви гурт, який Робить усе, аби взяти від життя усе і випити його до дна, за вашими ж словами. Так от скажіть, що вас стимулює йти вперед і такими стрімкими потоками досягати таких успіхів? Адже з вас можна брати приклад, як швидко досягти популярності. творчого людину повинно, мабуть, все. Він на творчий творческий І И даже из за цього кому-то из його окруження іноді становится некомфортно, искусство требует жертв. Отдохновляет все, от прекрасного до ужасного. Часто бывает даже что-то совсем плохое происходит в жизни, и хочется как можно дальше от него оттолкнуться, сделать какой-то противовес э, и себе, и окружающим, и Украине, и, и просто родным. Так рождаются, наверное, часть каких-то песен. За одну вашу песню про Метей можно уже вам оплодовати стоить, Такий такой бадьорый твир из рамку послухав, иначе зробив ковток свежезаваренного заваренного счастья. Вот, «Прометей» – про Метей как раз пример такой песни, который вдохновлялся абсолютно обратным. Это была, будем называть, не совсем счастливая любовь, и э, хотелось написать одну песню о том, как, ну такое, сами знаете, что с сахаром. Хотелось такое, но настолько оно не понравилось, что чем-то ну, хотелось создать какой-то противовес. Вот получился такой. Я вдыхаю. Песни, они все разные. От каждого слушаешь и бачишь, что вы какие-то сделали крок. Эмоции и... разные. Вы же тоже как человек. Вы можете сегодня быть злым, завтра добрым. целую неделю нежным, а потом на кого-то взять и выругаться. Мы люди, мы чувствуем разные эмоции. Были бы роботами, было бы, наверное, как-то проще жить, но это не так. Вот и песня э, на сегодняшний день у нас достаточно да, отличается друг от друга. Текила, ага. ты такая. Текила, да. А -а -а. Вот, вот, вот. <смех> <смех> Это такой сборный образ роковой женщины. Наверное, те женщины, которых я успел встретить в своей жизни, не обязательно на своей шкуре ощутить, но видел. Вот в, этом, в этой песне они отображены. Ведь вы женщины такие. Вот. С одной стороны хочется прикоснуться, с другой стороны касаешься и обжигаешься. А потом опять идешь <laughs> и обжигаешься еще раз. Самое большое Голос твой я ночью слышу сам, он отправит сердце по течению вниз к твоим ногам. Ты моя фантазия и сны, ты моя реальность только. Адіна, ся твоє, тискує. А яка у вас у житті ваша особиста спокуса найбільша? Навірно, лінь. То, чим я кожен день борюсь. Поділіться секретом, що треба робити, щоб викинути ту ліні, вставати і йти. Ну, я думаю, щоби. Хотелось вставать, надо сначала упасть. Чем выше ты забираешься и ниже падаешь, тем больше понимаешь, что лучше не спотыкаться, лучше делать все для того, чтобы не спотыкаться. И лень – это как раз вот эта часть, об которую можно споткнуться и даже и не встать потом. Бороть базе своими слабкостями – это не виклик, а ритуал, так само, как и маленькие бонусы для себя. Я даже делаю себе такой подарок с вечера. Я ставлю, насыпаю кофе с сахаром, но не заливаю водой. Поэтому все, что мне надо сделать утром, это просто чай, классный чайник и налить кипяток. Ну, то есть э, вечером это сделать легче, насыпать пару ложек, чем утром. Тебе уже легче вставать. Думаю, ага, меня там ждет чашечка кофе. Сейчас выпью, проснусь, и начнется день. Вы сова? Я думаю, сов вообще нету. Я думаю, сова – это жаворонок, который просто не умеет себя организовать правильно, честно. Вот. Моя жизнь, она как-то вот из жаворонка в сову постоянно качаю, но когда вот когда есть какой-то нужно создать какую-то вещь, будь, ну, будь то песня или какой-то другой проект, тебе просто приходится выходить на какой-то режим и, соответственно, ты понимаешь, ну так я на самом деле жаворонок, это просто опять таки моя лень или еще какой-то соблазн посидеть в соцсети там до трех часов ночи, музычку послушать, фильм посмотреть. Это очень легко податься под этот соблазн, но надо понимать, что у тебя есть цели повыше, чем просто посмотреть кино. мы-то ваша, яка. Как только мы дали самый-самый наш первый концерт, и мы увидели реакцию людей, которые нас видели, ну, тоже первый раз в жизни, наше выступление. Я увидел эту реакцию и понял, что без этого я жить не хочу дальше и в процессе вот такого общения со сцены да, каких-то контактов ну ради родилось осознание того что вот ради этого хочется жить и ты понимаешь что люди слушают уже твои песни и на какого на, на кого-то эти песни влияют ощутил а, то что песня может изменить жизнь человека и если песни слушать то может быть в дальнейшем будут слушать и что-нибудь еще из того что мы делаем вот. Ну да, ощущение того, что тебя слушают, и ответственность за то, что ты говоришь, вот это сейчас то, что правит мною, наверное. Сцена, как допинг, да, Сцена — это родной дом, на который любая сцена, ну Просто когда... Ну, важно пройти эту... Ну, сцены разные, люди разные. И изначально, конечно, ты приходишь домой, и к тебе домой приходят твои гости. Ну, можна так філософствувати на цю на ту тему. І от того наскільки ти приймеш тих гостей себе в одному домі, буде завісить то, як вони к тебе віднесуться, як вони проведуть час. Одна з ваших найновіших пісень, принаймні кліп, який вийшов, це «Амун Ра». така вона э, своєрідна, вона інша, вона примушує задуматися, і мабуть, кожен там шукає, шукає щось своє, свої заборони, якісь свої, э, mm -hmm. свої тягарі. Что вы хотели донести? Мы хотели, чтобы просто у людей возник вопрос в голове о том, что ему мешает снести преграды друг перед другом. Мы просто часто закрываемся сами в себе от родных, мы закрываемся от друзей, мы перестали открывать двери, когда в них просто кто-то звонит. То есть я никого не жду, я не хочу открывать двери. Я помню, когда был совсем маленьким, ну, было не так. И и к этому в том числе мы хотели бы взывать. На Какая музыка вас выхоловывала? Если своей увы уже кого-то, на чем вы вас як ну, Изначально это были песни, которые так или иначе слушали родители, слушали Юрия Антонова под крышей дома своего. Эм, Классическая музыки тоже ну, слушал. В детстве даже Моцарта мне нравилось. И по сегодняшний день, я наверное вот выделю его как так, такого классика, который можно даже сегодня слушать без аранжировок. Он довольно современный. Эм, Битлз. Ну, в общем, много чего в детстве было, а петь научился из-за музыки группы Вакуум. Просто пытался повторить то, что он делает своим голосом, и в какой-то момент понял, что получилось. И захотелось понять, найти свой голос дальше, и даже... А, первую песню написал в 13 лет. Но она ужасная, никому нельзя ее слушать. Костя, а как вы угадаете, украинского року майбутнее, насколько конкурентнее мы среди Сегодня, именно сегодня, все молодые коллективы, которые себя создают, которые как-то выходят на какие-то сцены, это возможно то будущее, которое будет через 5-10 лет э, принимать на себя слушатели, ну, массовые слушатели Украины. И можно оптимистично говорить о том, что у нас большое будущее, но оно зависит исключительно от этих музыкантов и то, как публика будет их воспринимать и поддерживать их. Себя, нашу группу, я тоже отношу именно к таким молодым музыкантам, которые ну, являются этим костяком того будущего, что будет. Ведь поколения сменяются, это неизбежно. И у меня лично мои оптимистичные прогнозы. Я вижу, что украинские музыканты, я просто вижу, насколько они стараются, даже э, собирая в клубе 50-70 человек, делать качественный продукт. Они уважают себя, они уважают слушателя. И количество, которое люди приходят на концерт, для них это очень вторично. Я думаю, это показатель. Костянтина, если бы вы не были музыкантом, кем бы могли стать? Я думаю, Правильно, что поваром. Повар? Да. Я очень люблю готовить. Это моя, наверное, вторая страсть. <laughs> Как-то так сложилось в жизни. Что готовите? Все. Все, от супов до каких-то экспериментальных вещей. Ну, тут не перечесть не перечесть. Просто люблю экспериментировать с продуктами. Борщ умею готовить. А художником могли бы стать? Я знаю, что вы еще молеете. Рисую по чуть-чуть, но я бы не назвал это художеством. Это скорее как абстракт, какая-то какая-то часть абстракционизма, наверное, потому что ну, каких-нибудь портретов или пейзажей я не рисую, а образы, которые в голове возникают. Даже было такое, что нарисовал образ, а он потом превратился в песню. Месседж вашей группы до недавнего времени этот месседж заключался в том, что люди, все будет хорошо. Э, все действительно будет хорошо, но мы лично я, сейчас, поскольку говорю за себя, я буду говорить, я чуть-чуть э, розовые очки спали с глаз, и я понимаю, чтобы что что-то было хорошо, нам для этого что-то делать. И поэтому я думаю, следующий месседж будет ближе об этом. Что побожаете своему полтавскому глядачеву и шанувальнику? Умейте друг друга слушать, умейте друг друга любить. Потому что если мы будем уметь друг друга и слушать, и любить, то нас ждет большое и великое будущее. Ну и не забывайте слушать хорошую и украинскую музыку.